Здравствуйте! По миру гуляет долговой кризис. Одной из первых жертв этого кризиса пала Греция. На очереди ряд других стран Южной Европы. Серьезная ситуация и в других странах мира. Серьезная ситуация и в Украине. Нас много десятилетий приучали жить в кредит, занимать. Это считалось, может быть, и сейчас считается правильным и на потребительском уровне, на уровне бизнеса. И государство также часто злоупотребляли вот этими заимствованиями. Сейчас наступает пора возврата долгов, возникают какие-то сложности в связи с этим. Эту проблематику мы обсудим с Сергеем Фурсой. Он специалист отдела продаж долговых ценных бумаг инвестиционной компании Dragon Capital. Здравствуйте. Здравствуйте Добрый Сергей. Что у нас с долгами в Украине? Тут вот есть данные, что с осени придется возвращать где-то по миллиарду долларов ежеквартально в Украине. Потянет ли она это и насколько корректны эти цифры вообще? Ну, на самом деле, не, не стоит так пугаться долгов Украины, потому что ключевая цифра, которая на есть, это общий долг Украины к ВВП 34%. Это очень мало, если мы будем брать сравнимые какие-то страны, которые есть. Мы говорили о Греции, но там было 120% от ВВП. На mm -hmm. все, что где-то даже выше 60, это можно говорить уже о проблематичном уровне или уровне, который вызывает тревогу. В данный момент в Украине этот уровень крайне мал, при этом надо же понимать, кому должна Украина. Да, у нас есть внешние заимствования, но если мы посмотрим на структуру внутреннего долга, например, то там больше половины долг нацбанка. Роль государственных банков в этом смысле тоже велика, и получается, что Украина должна -то сама себе очень большую часть своего долга. Поэтому потенциал не только для того, чтобы отдавать долг, но и для того, чтобы наращивать долг, как бы это сейчас ни звучало пугающе, потому что на самом деле с 2008 года слово дефолт вошло в обиход каждого гражданина, когда пугали еще в 2008 году, сейчас будет дефолт Украины, дефолт Украины, дефолт Украины. По каким инструментам будет наступать дефолт, никто не уточнял. Но все говорили, что вот, вот только вот сейчас за поворотом все станет плохо. Это как с девальвацией последних полтора года, когда все говорят, вот сейчас гривна упадет. То же самое с госдолгом Украины. Нет никаких критических уровней, о которых мы бы могли говорить. Есть другая проблема. Проблема в том, что для Украины сейчас трудно привлекать новый долг. Это было актуально на протяжении всего последнего года, когда с осенью мы перестали получать деньги МВФ. Мы сами практически для себя отрезали внутренний рынок, а на внешних рынках была такая турбулентность, что взять было ничего нельзя. Ну, потому что никто никому не давал, никто никому не верил. Все ну, вот боялись. сейчас вице-премьер Хорошковский ездил в Америку, тоже просил денег там 850 миллионов долларов, не знаю, чем это закончилось. На наши, значит, увеличивают некую планку значит, государственных гарантий кредитов в связи с, долг, с кредитом от Китая. На реструктуризацию топливно-энергетического комплекса, и так далее. Но многие эксперты все-таки не очень оптимистично относятся к этим тенденциям. Ну, Тем более, что СМВФ за переговоры заходит в тупик. Вот смотрите, 120% процентов Греции, да, понятно, это очень сложно, вещь, да, но за, за спиной у греков, там вся Европа, они там мучаются, и даже вообще, можно сказать, весь западный мир думает, как бы эту реакцию цепную остановить, и значит надо помогать. А Украина, есть ли такие подушки? И у такие Украины советы. нет подушки, но и долг гораздо меньше. Потому что, да, с Грецией все мучаются, в том-то и дело, Греция превратилась в черную дыру. И она могла брать до этого такой большой долг, только потому что все знали, ну это же часть Евросоюза, что с ними будет. Они, Смотрите, mm -hmm. они Евросоюза, у них евровалюта, их спасут. И на самом деле до сих пор то, что происходит с Грецией, Испанией, Италией, э, тут все, с одной стороны, очень боятся, что ну как же, это же это же такой большой долг, и не обслуживать у них огромный уровень безработицы. То есть и это, прочее, а, прочее. Там как раз тот случай, кажется, что когда ты должен 100 рублей, это твоя проблема. Когда ты должен миллион рублей, это проблемы твоих кредиторов. Безусловно. Да? Вот. А у нас есть ли такие, у нас... на которых можно было как-то переложить наши проблемы. Я, конечно, не хочу здесь создавать панику. И мне нравится вот именно оптимизм вас как на инвестиционщика, да? но тем не менее. Мне кажется, долги, они же еще и формируются от неправильной экономики. То есть, если экономика в кризис будет работать так же неэффективно, то они быстро нарастут. Как ну, вам кажется? Тут мы должны сказать, взять отдельно, любая экономика в мире сейчас работает в кредит. Без кредитных ресурсов работают только страны, у которых очень много нефти. Или ну, отдельная история будем рассматривать. Если у нас очень много нефти, то да, мы можем не брать кредит. В то же время, вопрос в том, чтобы мы брали этот кредит и не просто его разворовывали, да, а он шел на что-то. Вот тогда мы, практика заимствования в принципе, очень нормально будет. И естественно для всего мирового сообщества. Это нормально брать в кредит. Точно так же, как нормально, когда у вас умеренный уровень инфляции. Не стоит говорить о том, что мы не берем в кредит, значит, мы работаем эффективно. Нет, нет и нет. Мы должны увеличивать свою эффективность, и в любом случае ресурсы государства ограничены. Другое дело, на что он идет и как бы нас будет спасать. Кстати, вот насчет спасать или нет, когда к нам пришел МВФ в 2008-2009 году, вот тогда Украина была примерно в ситуации, как Греция сейчас. Когда весь мир, казалось, рушился, и нельзя было, чтобы еще какой-то элементик системы выбивался, Украину спасали из последних сил, давали деньги, невзирая на все, и не, на то, что, несмотря на то, что мы вообще не выполняли условия, которые взяли. Потому что мы держали в заложниках банковскую систему Австрии и прочих европейских стран за счет присутствующих здесь банков. Сейчас же такой ситуации нет, и МВФ. МВФ на самом деле вернется, и мы к нему вернемся, просто выборы должны пройти. Поэтому сейчас да, МВФ, насколько я понимаю, он выдвигает здравые, здравые требования о том, чтобы прекратить эту убийственную практику субсидий коммунального хозяйства, навести порядок вот в этом серьезном деле, не тратить деньги ну, как бы на воздух или там зря. А э, наши политики не хотят этих э, вещей делать. Ну, правильных это, вещей. Да, но они же не хотят, потому что выборы. Потому что никто не хочет. Они и раньше не хотели, не было выборов. А... Не, ну надо сказать, что в, в, в на прошлом году, когда программа выполнялась, мы делали определенные шаги. И на самом деле, вот и наши аналитики, и мы верим, как компания Dragon Capital, и это консенсус а -а -а. на самом деле всего инвестиционного сообщества, что пройдут выборы и тарифы поднимут. Uh -huh. Просто сейчас об этом говорить нельзя вслух со стороны правительства, потому что неприятно. Но без МВФ, с МВФ всегда легче опять же, сотрудничество РФ это очень хороший сигнал для всех внешних заимствований, потому что сейчас Украина берет очень дорого деньги. Вот все эти победные реляции относительно 9,25, это хорошо, что мы взяли эти 2 миллиарда несколько недель назад, Украина больше, чем впервые, чем за год вышла на внешние рынки и привлекла много денег. Но в этот же день, Шиланка… это мы взяли 9% на 5 лет, в этот же день Шиланка вышла, взяла под 5%, чуть меньше 5% на 10 лет. Потому что когда мы будем сравнивать Украину с Шиланкой, у нас всех такое снисходительное отношение. Ну что такое Шиланка? Только что закончилась гражданство война, на всю страну две дороги и три светофора и так далее. Но почему а... же она может получать более дешевые Потому деньги? что им доверяют гораздо больше. Вот, ну, это... вот видите, вы как раз сами же и говорите, потому что на финансовых рынках, насколько я понимаю, это дело, это универсальное. Главное доверие. Если доверие исчезнет, то может рухнуть финансовая система буквально в месяц. Да, так вот на самом деле это и случается. было вот в восьмом году, все было замечательно. Там у нас э, в Украине все нарастало, все ну, шло более-менее прилично, хорошо. И вдруг пришел восьмой год. Почему не может он повториться сейчас? Ну, восьмой год пришел потому, что в мире была большая, большой крах. Это не был украинским кризисом. Да, он пришел. Просто мы жили в кредит гораздо больше в кредит, чем сейчас. На самом деле, в основном это касается потребительского кредитования. На самом деле, если мы будем говорить о том, что кредитование экономических субъектов государства имеет свои позитивные стороны, то безудержный рост кредитования населения, который был в Украине, это никогда ничем хорошим не заканчивается. Ну вот сейчас только-только немножко эта волна схлынула, как бы так, напряжение 8-9 года, и вот опять реклама, займем там под утюг, под стиральную машину, под что угодно, опять сейчас стимулируется вот это потребительское кредитование. Не считаете ли вы эту политику недальновидной? Это на самом деле действительно недальновидная политика. Поскольку... Ну, а государство все-таки смотрит, присматривает за банками, оно их там помогает держаться на плаву. Почему они не могут сейчас опять сказать им, чтобы них хулиганили? Ну, это вопрос теоретический. На самом деле самый эффективный путь здесь просто ограничивать верхний уровень доходности потребительского кредитования. Потому что почему раздают кредиты всем? Потому что кредит стоит 60-70%. И банкам особо нет смысла заморачиваться, вернут каждый конкретный товарищ или не вернет. Потому что все в массе риск модель построена такая, что половина они Вернет, да. они будут... Да, uh, а в итоге получается очень неэффективная модель. И люди, которые готовы возвращать эти кредиты, переплачивают слишком много, просто потому, что другие не возвращают. Как только бы, если бы вышло государство, сказал, все, баста, ребята. Главное, это максимум 30% потребительского кредитования. Это и то много, на самом деле, ну вот максимум. Угу. Тут же будут пересмотрены модели, и тут же банки станут меньше кредитовать. Просто потому, что отсекут часть заемщиков, которые изначально проходят как ненадежные, неплатежеспособные. Ну, это просто немножко другой разговор, но в данном случае... Ну, это, это... вообще Комплексно. Да, тем более, что мы сейчас, я хотел бы коснуться э, проблемы или перспективы внутреннего заимствования э, государства у граждан. Там, облигации и так далее. Сейчас говорят об этом. Да, говорят об этом, но при этом уже полтора года внутренний рынок убивается, ну не то что сознательно, но он становится жертвой борьбы за стабильность гривны. Потому что у нас уже выработался единственный метод, как бороться с, с девальвацией. Ну, во-первых, девальвация, да, у нас чисто психологическая. Все верят, что будет девальвация, поэтому все ожидают девальвации. идет давление на гривну. Но в этом плане как борется. Может быть, даже кое-кто хочет, чтобы была девальвация. Да девальвация самом... же не всегда э, худо. Девальвация, на самом деле, это нормально. Это естественный конечно, процесс, он конечно. повышает конкурентоспособность. Конечно. Отечественный производитель вырастает. Вот я помню, после 1998 -го года, да, достаточно, вот, после того, как была сильная девальвация, промышленность начала подниматься, импортозамещение выросло. Но у нас же почему девальвация? Потому что гривна 8 это наше все. Это очень политическими момент. Только политический момент. Потому что тот же наш банк, ну, русский государственный, российский государственный банк, на котором мы давно равняемся, давно ушел и таргетирует теперь инфляцию. Да, в России сейчас идет, была пользующая девальвация, рубль падал, вроде как почти что паническое настроение, но что мы видим? Рынок внутренних заимствований не, не гибнет от этого. Все просто включают это в свою стоимость котировок, а главное, система не теряет ликвидность. Потому что на самом деле сейчас банки, вся банковская система Украины испытывает острый дефицит ликвидности. Дичайший. И то, что мы видим на межбанковском рынке, те ставки, когда вернает, иногда доходит до 30%, это приводит к тому, что кредитование экономики не идет. Соответственно, нет того самого пресловутого роста ВВП, о котором все заботятся. Промышленного роста нет. Вот за последние за полугодие данные Госкомстада говорят о том, что у нас промышленность не растет, сельское хозяйство выросло, да, там и то какие-то сезонные факторы, и все остальное промышленность не растет, строительство не растет, значит очень серьезные такие негативные тенденции в экономике. При этом, значит, конечно же, все взаимосвязано в стране, и это же может отразиться на, на ситуации с долгом. Ситуация с долгом, ну. Постольку, поскольку на самом деле. Ну, то, если не будет наполнения бюджета. Это... А, смотрите, социальные обязательства, я знаю, ну, может быть, не дилетантские некоторые вещи, да, говорят. но смотрите, социальные обязательства нарастают, да, особенно перед выборами. Значит, нужно собрать как можно больше денег с бизнеса. Это можно сделать силовым образом, либо можно расширять поляну для бизнеса, поля, да, там, налоговые системы, инвестиционные, там, климат и так далее. Если мы видим, что этого всего не делается, то перспектива кажется мрачной. Ну, действительно, перспективы не такие радужные экономики. Потом, но вот и падение нашего промышленного производства тут имеет две стороны. Опять внешний рынок. Ведь Украина всегда, вот рост ВВП Украины 100% практически коррелирует с динамикой цен на металл в мире. Вот что бы мы делали? Вот мы э, все... Э, какой бы правительство ни приходило и не говорило, либо у нас падение, либо рост, это всегда сцена на металл в мире. Все. Ни, никаких вот действий, которые происходили бы, власть, любая власть, которая бы ни была, говорила, вот мы сделали, ура, мы растем, это все сделала власть Китая. Да? Вот если мы сейчас увидим, Китай сейчас пытается сдуть те пузыри, которые у них возникли, и довольно-таки замедлились темпы роста экономики. Давайте так назовем, потому что когда мы там говорим, Китай вдруг перестал расти, нет, это Китай не растет чуть меньше, чем 8%. Да, это для Китая считается вот та нулевая точка, для нас 0, для Китая плюс 8%. Если мы увидим разворот с осени в Китае, потому что они начали замедляться, замедляться по своему желанию, вот это надо отметить, потому что есть какие-то панические настроения относительно того же Китая, но Китай это делал по своему желанию. Они сказали, нам надо, замедлиться, и они замедлились. Если сейчас Китай решит, что у них тоже выборы, между прочим, там смена, новая, новый этап власти, власти Então... партийной верхушки, для этого нужно делать на хорошем фоне, им нужен рост, так что... Скорее... Ну вот смотрите, это же вот болезнь Украины, что, что как раз и вызывает самая большой песня, колониальная модель экономики. Если мы зависим от решений китайских лидеров или там от а, кризиса ипотеки в США, если только на любую рецессию, когда Европа кашлянет, да, мы уже кровью, извините, Харкаем, да, это сразу металл загибается, тогда как мы можем говорить о а, стабильной ситуации, в том числе из... С на государственном долге. Ну, нам пора, в общем, завершать эту программу. Мы учли ваш оптимизм относительно значит, того, что у нас дефолта не ожидается, что с государственными финансами все более или менее контролируемы. Но в долгосрочной перспективе нужно все-таки создавать другую модель экономики, в целом более эффективную, более конкурентоспособную и, как мы уже сказали, не зависеть от решения китайской компартии или Уолл-стрит и так далее. Менее зависеть, конечно. Спасибо. До свидания.